Джунго не играет с нами. Круг, играй. Малявочка, бумс, бумс. Опа, и Жуля пришла, булочка. Смотри, Жуля пришел, не выдержал, тоже хочет играть. Ваш! Ты чё, напугал его? Он лёжа их делает? Жуля всегда делает. Жуля, а что, на ногах нельзя стоять, что ли? Он зачем-то себе глаз сегодня чесал опять. Так, напугали малявку. Жуля вообще реально на медведя похожа. Только коричневого. Очень смешная медведя. Угу. Чего коричневого? Ты посмотри на белых медведей. Они тоже желтизной все ходят. Да? Такие же точно, как Жуля вообще. А, кто в кустах? Тоже желтые, на самом деле. Угу. О, Жуля заметил. Так, Крока, не уходи. Не уходи. Снимаешь, что ли, опять? Да. Кому? Ютубчику. А чё нет? Чё, звук надо вырезать? Почему? Потому что надо делать так. Ладно. Опа, опа, опа! Смотри, опа, опа! Ты видишь? Что, Фрэнк пришёлся? У него по два пальчика белых. Ну, один тоже задет. Давай, давай, давай! Ох. Боже, он там прихрюкивает. Жулька. Псих. Да? Давай, догоняй. Ух. Жулька, ты посмотри, какой ты большой по сравнению. Опа, опа, не одеремся только. Надо привыкать друг к другу. Догоняй, Крока. Догоняй. Догнал. Надо им новый камышек нормальный, да? А тут этот шарик не очень им нравится. Давай, давай, догоняй. О, о. Ой, вампир, капец, зубы торчат. Крока, ну кто так играет? Ой, меня не кусай. Пойду. Тебе? Сейчас. У нас Крока упал. Ау, царапка, тебе надо ногти подстричь. Обновить маникюр.